Уважаемые ребята, добрый день. Показываю песню «Стук». Струн, провода, ток по рукам, телефона, все голоса, говорит пока. Пора. И пальто на гвозде, шарф в рукаве и перчатки в карманах шепчут: подожди до утра. До утра. Но странный стук зовет дорогу. Может, сердце, может, стук в дверь. И когда я обернусь на пороге, я скажу одно лишь слово «дверь». А теперь давайте вспомним по аккордам этой песни. Вообще, эта песня «Стук» — это более облегченный вариант. Сейчас я вам покажу, сначала вот вспомним вот эту последовательность аккордов. Потом я вам покажу более сложный вариант, то есть вы дома можете пробовать. И там обязательно нужно задействовать аккорды барре. В этой песне сразу начинаются аккорды с куплета, вам показываю. Куплет и припев. Куплет мы будем играть аккорд ля минор. Ля минор простой, ля минор барре. 16 раз ля минор. 8 раз ре минор и 8 раз ля минор. Куплет поделен на две части. Все это повторяем 2 раза. То есть ля минор 16, ре 8 и ля минор 8. И еще раз это повторяем. После этого у нас с вами идет припев. Припев будет начинаться с аккорда до мажор. 4 раза. 1, 2, 3. 4 раза ре минор. 1, 2, 3, 4. 8 раз ля минор. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Еще раз повторяю. До мажор 4. Ре минор 4 раза, ля минор 8 раз. И все вот это мы повторяем 3 раза. То есть последовательность аккордов до, ре и ля 3 раза. На 4-й раз будет ре минор 4 раза, соль мажор 4 раза и ля минор 8 раз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Могу продемонстрировать вам припев. 3 раза играем до, ре, ля. Как это выглядит? Но странный стук зовет в дорогу. 2-й раз сейчас буду играть. Может, сердце, может, стук в дверь. 3-й раз. И когда я обернусь на пороге. 4-й раз. Ре минор. Я скажу одно лишь слово ля в дверь. Если у кого нет аккордов этой песни, пожалуйста, пишите, я вам обязательно их скину. А сейчас я вам покажу более сложный вариант этой песни. Обязательно скину аккорды, потому что не у каждого они есть. Давайте мы сейчас вот найдем. И попробуем. Я вам все это покажу. Значит, вступление будет начинаться с аккорда до минор. Далее будет сложный аккорд. Пожалуйста, обратите вот внимание. Думаю, вы сейчас хорошо увидите мою левую руку. Вот смотрите, до минор. А после этого будет аккорд ми бемоль мажор. Как его поставить? Вот мы сыграли до минор,
А теперь берем мизинчик и переставляем его на 6-й лад, 5-я струна. Это называется ми бемоль. Соль диез мажор и аккорд соль минор. Это сложно. Но опять же вам показываю, чтобы вы дома попробовали, потому что в основном играют в этой тональности, в более сложной. Показываю еще раз. До минор, ми бемоль мажор, соль диез мажор, соль минор. Аккорды есть, обязательно все скину. Показываю это немножечко быстро, как вообще это выглядит. Ни в коем случае не пробуйте дома прям сложно, четко. До минор показываю еще раз, 3-й лад. Ми бемоль, мизинчик только переставляем на 6-й лад. Соль диез мажор, 4-й лад. И соль минор, 3-й лад. Это вступление. А после этого у нас пойдет с вами куплет. Куплет будет с аккорда до минор. Показываю полностью вам сейчас куплет и припев. Струн, провода, ток по рукам, телефон на все голоса, говорит пока. Пора. И пальто на гвозде, шарф в рукаве, и перчатки в карманах, шепчет подожди до утра. До утра, но странный стук зовет дорогу. Может сердце, может стук в дверь. И когда я обернусь на я скажу одно лишь слово «верь». А теперь все медленно. Куплет. Аккорд будет до минор. После этого будет аккорд фа минор в куплете. И обратно будет до минор. Обратите внимание, опять же, да, что куплет поделен на 2 части. И все это мы повторяем 2 раза. То есть 2 аккорда в куплете. До минор и фа минор. Обязательно, когда я вам скину аккорды этой песни, стук, вы увидите, сколько раз нужно играть каждый аккорд. И убедительная просьба, ни в коем случае, не повторяйте за мной более сложный бой. То есть сыграйте это более легко. Ни в коем случае, не надо спешить, четко. Просто вниз и все. Припев будет начинаться с аккорда ми бемоль. Вот до минор сыграли, до минор сыграли. А мизинчик теперь переставляем на 6-й лад, на 6-й лад. Этот аккорд называется ми бемоль. Но странный стук фа минор зовет до минор в дорогу. Ми бемоль может сердце, может стук в дверь. Ми бемоль, и когда я обернусь на пороге. 4-й раз фа минор. Я скажу одно си бемоль слово до минор. Верь. Как поставить аккорд си бемоль мажор?
Вот, он как до мажор ставится на третьем, только вот его ставим на первом. На этом все. Обязательно скину аккорды. Вы увидите, по сколько раз играется каждый аккорд, а там, в принципе, ничего сложного, как и в первом варианте. И все то же самое будет во втором. Обязательно пробуйте, играйте аккорды барре. Ну и жду ваших сообщений, получается у вас или нет. Всего вам доброго.